лампочки разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Вентилятор. Руки влево. Газуй. Направо давай. Там спина. Ты чего не тормозил? А он испугался. Ничего не испугался. Просто случайно зажмурился. Ладно, гонщик, отойди. Сейчас я вам покажу класс. Ой, что это с компьютером? Да он в последнее время что-то стал сам отключаться. А, ерунда, сейчас снова включу. Не нравится мне это. Пойдем-ка, Нолик, заглянем внутрь. Машины, как и люди, иногда болеют. У них может подняться температура. Они даже могут начать кашлять и чихать. А если какая-то машина или прибор заболели серьезно, то их бывает уже бесполезно чинить. Так может быть лучше не доводить технику до серьезной болезни. Всем известно, что люди, которые следят за своим здоровьем, редко болеют и долго живут. Так и техника. Она ломается меньше и живет дольше, если о ней заботятся. Машины и приборы нужно периодически проверять, чистить и смазывать. Это называется профилактика. Вот о чем в первую очередь должны заботиться и люди, и фиксики. Ой, что это? Ты о чем? Слышишь? Здесь кто-то есть. Это, наверное, фиксоед проснулся. Какой еще фиксоед? А ты разве не знаешь, что в некоторых приборах живут страшные чудовища? Они нападают на фиксиков и съедают их. И чем меньше фиксики, тем больше они нравятся фиксоедам. А почему ты мне про них раньше не рассказывала? Не хотела тебя пугать. Ладно, трусишка, пошли дальше. Симка, ты где? Не ешь меня, фиксоед! Симка, иди сюда! Я нашел, откуда этот звук. Никакой это не фиксоед. Это просто вентилятор. Это не просто вентилятор. Это вентилятор, который надо срочно спасать. В компьютере очень много важных деталей. А вентилятор – это на первый взгляд всего лишь моторчик с пропеллером. Но дело в том, что все эти важные детали при работе сильно нагреваются. Тут-то и спасает вентилятор. Он охлаждает компьютер изнутри потоком воздуха. И если вентилятор загрязнился и плохо работает, то компьютер может перегреться и отключиться, а может и вообще сломаться. Выключи на минутку компьютер. Зачем? Потом объясню. Теперь вентилятор надо смазать. А можно мне? Валяй. Готово! Вижу. Дим Димыч, включай!
Ой, это ты, наверное, показал, как девчонки со страха прячутся. А, ну да. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.